согнутый, И когда мы приземляемся на площадку, а мы здесь будем приземляться на площадку, у нас ноги должны быть вот наполовину согнуты. Раз и встали на площадку. Так же самое с парашютом, когда мы прыгаем. Когда мы ровными ногами вот так приезжаем в землю, у нас свои пятки оказываются в плечах. Все поняли, да? Потому что удар достаточно сильный. Здесь не сильный удар, но имитация почти такая же. Второе. Снаряжение это альпинистическое. И таким снаряжением пользуются практически все спасатели, военные, альпинисты, туристы, верхолазы рабочие и тому подобное. Оно надежное, достаточно быстро, легко доступное, легко сделать им, легко все натянуть, перетянуть и сделать. Сегодня мы просто отработаем преграды и переходы и полеты. Вот. У каждого будет шанс попробовать пролететь и тому подобное. Самое главное, Сейчас мы будем по 3-4 человека, я буду рассказывать, как что перещелкивать, как что одевается. И будем запускать. Вы на трассе будете самостоятельно. Возле вас никто не будет ходить, никто вам ничего не будет делать. если что, будете слушать, куда что щелкивать, если вдруг что-то запутаете. Старайтесь все помнить и все запоминать. То, что я буду рассказывать, либо вы будете рассказывать в будет... мой все, Все понятно? У кого не хватило снаряжения, потом, которые проходят, мы меняем снаряжение. Те, которые две трассы, мы сегодня будем ходить по двум трассам. Это по той, 50 метров в одну сторону полет и 50 метров в другую сторону полет. И по этой. Здесь у нас 7 этапов различных и 100 метров в одну сторону полет и 100 метров в другую сторону полет. Поняли, да? У кого-то есть бойцы высоты?